Українці дбають про свою машину більше ніж про власне життя. 55% українців застрахували свої автомобілі, а от життя убезпечили всього лише третина. У порівнянні з європейськими країнами цей показник просто смішний. Для прикладу, у Великобританії життя застрахував кожен громадянин. До речі, вперше життя застрахували саме в Англії наприкінці сімнадцятого століття. В інших європейських країнах убезпечення життя поширилося лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. А от в Україні страхування життя набирає популярності тільки останні три роки. Друзі, і от далі у сюжеті історія героя, який застрахував і майно, і своє життя, і життя своїх близьких. Увага! 35-річний бізнесмен Олександр Морощак з Київщини декілька років тому купив автомобіль і застрахував його. Чоловік про це не шкодує. Я один рік застрахував свій автомобіль, потрапив в ДТП, мені страхова, виплатила. Потім другий рік застрахував, знову потрапив в ДТП, знову мені страхував, виплатила. Під час обох ДТП Олександр не постраждав, але почав хвилюватися за власну безпеку. Тому вирішив застрахувати власне життя заразом і життя семирічної доньки Каті, і вже невдовзі знову Відчув переваги застрахованої людини. Трапився нещасний випадок з моєю донькою. Вона впала на ігровому майданчику, гралася з мамою і зламала руку. На восьмий день я отримав 7,5 тисяч гривень страхового відшкодування від страхової компанії. Крім того, страхові внески можуть забезпечити майбутнє собі і нащадкам, адже вони накопичуються. Ці гроші, які людина відкладає, як правило, це щорічні внески. Мінімальна програма десь становить приблизно зараз 3 тисячі гривень в рік. 3 тисячі гривень на 20 років маємо 60 тисяч. Так, наприклад, гроші на рахунку його доньки допоможуть їй розпочати доросле життя забезпеченою. Я вирішив їй відкладати. 3 тисячі гривень щорічно до повноліття. Тобто, коли вже дитина виросте, там вже буде або перший внесок на квартиру, або на машину, або на, на те ж на теж навчання. Нині Олександр уже не хвилюється за безпеку і майбутнє своєї сім'ї. Тепер у нього інша мета переконати якомога більше людей страхувати не тільки нерухоме майно, а в першу чергу найцінніше власне життя. Залучаю іншим іншим людям. Розказую про переваги переваги страхування життя. Ну, я залучив до страхування десь до 50 чоловік. Чи справді страхові компанії завжди відшкодовують гроші? Що можна застрахувати, а що необхідно? Чому українці знають про страхування життя, але його не страхують? Олександр Бондарі, директор страхової компанії у нашій студії, доброго ранку, Олександр. Доброго утра. От дивіться, наш Олександр, е герой сюжету, Дель що страхуватися потрібно, а полагатися на страхові компанії можна? Почему далеко не все все-таки украинцы, если верить в статистике, доверяют страхованию? Ну, вы знаете, вот очень хороший сюжет. Почему? Потому что вот э, человек правильно для себя определил приоритеты в ту ситуацию, которая у него есть. У него появился новый автомобиль, он его застраховал, и как э, из со слов э, э, героя видно, что страховое возмещение страховой компании получил. То есть Первый вывод ⁇ страховые компании в Украине платят. А можно ли доверять э, этим страховым компаниям, если говорить о страховании э, накопительном? Вы знаете, на сегодняшний день э, страховые компании, которые присутствуют в Украине, вот, которые занимаются страхованием жизни, им доверять можно. Почему? Потому что у нас есть орган, который контролирует работу этих компаний. У этих компаний есть лицензии, эти компании проходят проверки, эти компании сдают соответствующие отчеты. Поэтому у них и с резервами это все в порядке. А что нужно знать о страховании жилья, жизни, имущества в частности? Ну, на сегодняшний день застраховать можно квартиру. Вот э, застраховать можно имущество, которое находится в этой квартире, тем телевизоры, ноутбуки, там шкафы, вот. И также страховать можно ответственность перед э, жильцами, которые живут там под нами, там и включая там с 9 по первый этаж. То есть вот в отношении квартиры можно рассматривать вот две составляющие: страхование имущества и страхование ответственности. То а есть, что касается жизни? Э, также можно и даже нужно рассматривать страхование жизни. Вот э, герой сюжета в данном случае, он сделал для ребенка вот, страхование жизни, которая, в которое присутствует накопительная составляющая. То есть он сказал, вот, кроме того, что он платит 3000 гривен ежегодно, вот через 20 лет будет 60 тысяч гривен у него. Кроме того, у него еще там будет инвестиционный доход. Вот, и там будет немножко больше, чем 60 тысяч гривен, но в то же самое время он его ребенок застрахован от несчастного случая. То есть, кроме накопительной составляющей, есть еще рисковая составляющая. То есть, если с ребенком что-то будет происходить, то в любом случае, не потеряв этой суммы, э, родители будут получать страховую выплату, страховую выплату по вот этому ребенку. Насколько я понимаю, действительно все страховые компании выплачивают возмещение или все-таки бывают исключения? Вы знаете, как правило, э, в договорах страхования исключения прописываются. Какие именно? Очень хороший вопрос. Вы задали очень хороший и очень правильный вопрос. Это тот вопрос, на который всегда мы наших страхователей, это тех людей, которые заключают договора страхования, просим обращать внимание, просим внимательно читать, что там написано. То есть в каждом виде страхования есть свои исключения. Ну, например, страхование автомобиля. Водитель сел за руль выпивший. То есть и авария произошла в результате того, что он за рулем был пьяный. Однозначно страховая компания не платит. Следующая ситуация может быть. То же самое, например, страхование несчастного случая. Человек шел, опять же, выпивший, где-то решил заступиться за, как ему показалось, там, девушку, которую могли оскорбить, а могли, может, просто ему показалось, что его ее оскорбили, и решил познакомиться с девушкой. И в этой ситуации получил... Там, ну, втык получил. Ну, Более да. того, от самой, самой же девушки. Возможно, от самой же девушки. В данном случае страховая компания тоже может отказать в выплате страхового возмещания. Ясно. Как правило, мы... Читайте внимательно документы, читайте договор, что подписывайтесь. Да, это, это очень важно. Любой пунктик может потом в последующем сработать против вас. Ваш прогноз по поводу системы страхования в Украине вообще. Что будет хотя бы в этом году? На сегодняшний день люди просто смотрят, что будет ситуация дальше. Но, и выжидают. И выжидают. Но я уверен, что э, люди разумные, они прекрасно понимают, что ездят по нашим дорогам что камни попадают в стекла, к сожалению, что есть климатические какие-то ситуации, дуют ветры, падают деревья. Поэтому в любом случае вопрос страхования имущества, страхования автомобилей, страхования жизни, страхования туристов, страхования выезжающих за рубеж. В любом случае сейчас ситуация начнет налаживаться, и люди придут в свой нормальный, привычный режим работы, режим жизни. Я уверен, что опять же будут смотреть на страхование правильно. Спасибо. В гостях «Снеданку с 1 плюс 1» был Александр Бондарь, директор страховой компании. До встречи. А для вас все с нами Сніданок триває.